Вот, смотри, табличку Excel открываем. Вот, ищем питание, кошка. Угу. Смотри, получается за год общая сумма 25 642. Какие-то претензии, может быть, есть? Нет? Вот тут все по месяцам расписано. Вот, полюбуйся. Вот. С января, февраль, март, апрель, май, июнь. Вот, правильно, с глазками следим, да. Вот это декабрь. Угу.